очень. Да меня все знают. Но если ты не догадываешься, отгадай. Я такое большое, круглое, мягкое. Воздушный шар? Да нет. Еще я умею летать, и у меня бывают перья. Знаю, ты птичка. Да нет, вовсе я не птичка, а даже наоборот. Могу отрастить себе длинные уши. Ничего не понимаю. Ты заяц, что ли? Да нет, вовсе я не заяц. Облако я. Обыкновенное облако. А что это? Облако. Не знаешь? Облако – это нечто белое и пушистое, в ком есть немного дождя. Дождя? А что это? Дождь. Не знаешь? Самое лучшее и не знаешь? Дождь – это когда с неба течет вода. С неба? Ну да. Просто так? Не за деньги? Да. Ну у нас-то не бывает. Еще как бывает. Проливается, как же это называется? Ты запомни, это дождик, это дождик, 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 это дождик. Что-то льется, проливается, как же это называется? Я запомню, это дождик, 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 это дождик. А моя тетка грозовая туча, это большое облако с громом и молниями. А ливень – мой друг, и так непременно жмет пузыри по лужам. Но у нас не бывает. Да почему? Да что у вас тут произошло? Говорят, наш король Фонтаниус I забрал всю воду и спрятал источник, и никто не знает, где он находится. Не печальтесь, я постараюсь помочь вам. Тише, а то нас может услышать королевский советник. А ты что, тоже боишься? Нет, наверное. Ой, наверное. Как, кстати, тебя зовут? Меня Лоскутик. Это все из-за моего платья. Ладно, Лоскутик, я превращусь в знаменитого путешественника, проникну в дворец и узнаю тайну королевского источника. Будем действовать! Ура! Вода с лимоном, не желаете ли? Вода с сиропом, Вода со льдом. вода с солью. Новый оригинальный напиток. Кто-нибудь уже видел этого таинственного путешественника? Я слышала, он приехал на 3 верблюдах. Подумаешь, слышала. Я их видела, вот как вас вижу. Но почему на верблюдах? Он богат, этот путешественник. Говорят, несметные богатства. Я сама видела огромные белые сундуки. Но почему все белое? Его Величество, король Фонтаниус I! Ваше Величество, нам важный гость. По моим сведениям, он очень известный путешественник. Как? Он уже здесь, а мы ничего не подготовили. Какой позор! Что же он нас подумает? Нам надо срочно придумать, чем удивлять нашего путешественника. И не надо думать, что кому-то удастся остаться в стороне. Думайте! Все! А может нам... Нет, не может. А если... Я же сказал, нам надо удивить путешественника. И не надо предлагать всякую ерунду. Я вот тут подумала... Лучше бы ты о деле подумала. А давайте. А вот это уже лучше. Попробуйте. И чтоб все вместе, дружно и весело. А пока что буду отвлекать нашего гостя. О, мой дорогой друг, мы вас так долго ждали. Позвольте мне проводить и показать наш дворец во всей красе. Для начала давайте пройдемте в картинную галерею. А в каких странах вы попали? О, в самых разных. Можно сказать, я облетел весь мир, но ваш дворец самый восхитительный. Вы еще не видели мой дендрарий, в нем растут только экзотические цветы. А теперь я хочу показать мою гордость. Песочный фонтан. Восхитительно. У вас самый прекрасный дворец. Что вы? Самые восхитительные придворные. Что вы? Самые большие мыльные пузыри.
человек. А какой у вас чудесный трон! А вот тут вы правы. Трон у меня непростой. Единственный в своем роде. Он кое-что скрывает. Точнее, прикрывает. А если еще точнее, прячет. Только никому. А сейчас мы пойдем готовиться к балу. Буду нем, как рыба. Кажется, я знаю, где спрятан королевский источник. Что-то мне не нравится этот гость. О, дорогой мой, пройдемте, я вас прекрасно устрою, со всеми удобствами. У нас в городе неспокойно, конечно, не бунтуют. Вас могли ранить, вас могли даже убить. Меня нельзя ранить или убить. Что? Да кто вы? Облако я! Обыкновенное облако! Так неужели с вами нельзя ничего сделать? Можно, но только этого никто не знает. Меня можно Вы не договорили. Что задушить? Меня нельзя задушить. Меня можно только... Забросать камнями, заковать в цепи, садить за решетку, зарезать, засыпать песком, взять лопату и закопать землю, засолить вас бочки с огурцами, зарядить вами пушку и выстрелить. Хотите, я открою королевскую тайну. Никто не знает, но под троном спрятан источник. Да-да, настоящий источник. Король на нем буквально сидит. Ну а теперь, ваша очередь, откройте мне, что за... Ну так слушай, меня можно только заморозить. И все, мне конец. Я не смогу лететь. Заморозить! Все сюда! Я помогу облако! Скорее! Лови его! Все пропало. Они посадили облако в ледяной подвал и превратили его в дивку. Тоже теперь не поможет. Это что еще за сырость? Люди погибают от жажды, а она тут слезы льет. Ты расскажи, может, помощь нужна? Отвяжись, мне никто ничем не может помочь. Терпеть не могу, когда девчонки плачут. Ты расскажи, что случилось, а потом уже решим, может помочь тебе или нет. Тебя как зовут? Саша. А меня Ласка. Я трубочист, я чищу дымоходы во всем городе. Ты знаешь, я очистил сегодня длинную, черную кривую трубу и придумал страну. Страну? Не будешь смеяться? Не буду. Пускай такой страны быть не может, я все равно ее придумал. Слушай, в моей стране столько цветов, что все их могут собирать дети, даже самые бедные. Там столько деревьев, что на всех на них зеленые листья. Хорошо. Там столько воды, что она окружает эту страну со всех сторон. А давай назовем воду море. Это красиво. Море. Давай. Мы мечтаем, что в пустыне вдруг пробился ручеек. Ручеек студеный, свежий, что прохожий и проезжий из него напиться мог. А чего еще желать, И о чем еще мечтать? что прохожий и проезжий мог ручей студеный, свежий в жаркий полдень увидать? Мы мечтаем, чтоб однажды хлынул дождик золотой, чтоб художник легкой кистью написал цветы и листья, освеженные водой. А чего еще желать? И о чем еще мечтать, Чтоб художник легкой кистью написал цветы и листья, освеженные водой. Знаешь, я даю тебе эту страну со всеми деревьями, морем и облаками. Облако! Ну что опять? Чего ты теперь ревешь? Понимаешь, облако единственный мой друг. Его посадили в подвал и заморозили. Реви, я что-нибудь придумаю. Знаешь, во дворе спускают одну только барбацуцу. Барбацуца. Конечно же, барбацуца. Барбацуца! Ой, я все знаю.
такое облако? Сырость, слякоть, пустота, пшик и больше ничего. С кем я связалась? С девчонкой и сыростью. Ну, пожалуйста. Придумай что-нибудь. Ну, нужно хоть как-нибудь. Никаких как-нибудь туда никого не пускают. Ясно? А если вы попробуете? И пробовать не буду. Но, Никаких но. Об этом облаке надо забыть. значит, больше никогда не увижу мое облако. Облако — единственный мой друг. А я? Ой, ладно, не реви. Вперед, во дворец, и мы сварим королю особенную кашу. Дорогая барбатушка, и все-таки самое главное блюдо для праздника должны приготовить именно вы. Для этого уже привезли 5 бидонов молока. Оно же кислое. Что вы мне подсовываете? Это же простокваша. Что такое? От чего оно могло скиснуть? От чего? Такую жарищу развели. Тут не то, что молоко. Я сама тут чуть не скисла. Дорогая барбатуца, я немедленно прикажу всем королевским коровам подавиться еще раз. Не волнуйтесь, молоко будет. Оно опять скиснет. Нет, придется сегодня варить кашу на воде. Нет, не говорите этих ужасных слов. Неужели ничего нельзя придумать? Ничего. Но все-таки прошу вас. Хотя, впрочем... Что? Да говорите же! Ну, если спуститься в погреб и принести ведро льда, молоко поставить на лед, тогда оно не скиснет. Это невозможно. Вы же прекрасно знаете, что в погреб никого не пускают. Ну вот, я и говорю, придется сегодня варить кашу на воде. Хорошо, я попробую. Сам спущусь в погреб и принесу ведро льда. Во льду тоже надо разбираться. А синий лед слишком холодный, молоко перемерзнет. Желтый лед слишком быстро тает. Зеленый брать вообще нельзя ни в коем случае. Особенно